И сегодня я вам расскажу о своем коте и в конце будет конкурс на браслет. Итак, момент, передайте надо немножечко скурнуть. А теперь можно и начинать. Расскажу о коте. И сейчас, сейчас, сейчас я вернусь. Вот он, моя прелесть. Зовут Микей. Микей очень пугливый кот, он боится совершенно всего. Он нас Беги, беги. Любит спать, жрать. Только одну еду. Сейчас покажу. Ну, точнее, две еды. Рыба, рыба. И кошачий корм. Пьет только молоко. Ну, еще иногда прям не захотели есть Маски. Ну так-то, он очень, кот торапается. Бои, он боится дофига воды. Если вот вообще из него целое море, он убежит за миллион километров подальше от этого моря. Даже вот аппарат у меня есть. Он его безумно боится. Ну и что ж. Ну и поздравляю всех с Новым годом. Скоро будет Новый год. Через несколько дней, через 10 дней уже Новый год. Поэтому всем желаю счастья, здоровья, костей, хорошо Новый год, за все экзамены, хорошо, не совсем такого тематика. Наверное, и вам тоже. Mm. Mm. Ну что ж, теперь о конкурсе на браслет. Такой вот браслетик. Сердечки, там всякие шарики. Застегивается он на пуговку. Вот так вот раз. Хорошенький, я думаю, подарок будет, такой простенький. Тут нужно сделать две вещи. Это поставить лайк и подписаться. Тут, тут, троечка, ну, троечка, но это просто так. Поэтому всем обещаю хорошего Нового года и нормальных котов всего <laughs> Всем пока, подписывайтесь на мой канал, Поста ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь на Сонин канал, выбирайте ну, София Тук один и Варвара Нестера, покупайте мне щенку, дофига, всем пока. Кстати, чуть не забыл, кто хочет получить милые, милые книжки про животных. Вот у меня есть такие вот. Их там целых, не помню, сколько, но их дофига. Для этого тоже нужно поставить лайк, а лучше даже два. И, кстати, мне комментарии. Ну, отгадать мой код. Код состоит из трех букв. Вы наверное, догадались, что. Ну ладно. И вот на этом все точно. Все. Пока.